I had to apply to the police of Central Region of Nikolai because my property was stolen. I, uh, района, uh, того, I would like to express my gratitude to the police officers and detectives of the Central Region of Nikolai who have quickly found those who committed the crime. I офицерам милиции и оперативным работникам, которые быстро обнаружили тех, кто совершил это преступление. В центральный райотдел города Николаева обратился иностранный гражданин с заявлением о том, что у него похитили вещи наглядно знакомые, неизвестные ему две женщины, с которыми он ранее познакомился в усилительных заведениях города Николаева. В ходе проведенных оперативно-ростных мероприятий, а также неоднократных выездов по месту жительства по установленным адресам в город Херсон и в город Одессу, были задержанные э, указанные лица. Ими оказались э, две молодых женщины, э, которые познакомились с указанным лицом, которое обратило заявление. Впоследствии похитили у него вещи. Э, это планшет и ноутбук, а также драгоценности. И впоследствии продали их, распорядились деньгами на собственные нужды. В настоящее время следственным отделом Центрального райдела города Николаева начато уголовное производство по части 3 статьи 185 УК Украины.